Итак, всем привет! Сегодня у нас будет мета-отчет Hearthstone, 4 декабря. Перед началом мета-отчета я хочу сделать ламповую обстановочку, то бишь костер. Сделать костер. После мета-отчета сделаем небольшой обзор на шоколадку Альпенгольд. Так, ну что ж, сейчас я приготовлю все и продолжу. Вот Влад уже тут немного приготовил. Вот мы видим. Подложить бумажечек, вот костер тут. Смотрим. Сейчас пойдет у нас дело. Доставай бумагу. Так, сейчас, секунду, продолжу чуть позже. Вот мой ассистент подготавливает все, вот он туалетную бумагу кинул. Сейчас пойдет огнище, смотрим. Костер пошел. Херово видно, хуй знает. Дополнительное освещение есть, лампа специальная. Ассистент хуярит. А, костром пахнет, что пиздец. Мы видим пламя. Могу вам зачитать стих Пушкина. Горит огонь, и он погас. И я еду на Хардбас. Пушкин, 1900 лет до нашей эры. Костер, вот мы видим, горит. Куда-то догорает почему-то. Кидай эту хуйню, похуй. Смотреть так как... Знаете, такая есть примета. Можно смотреть на 3 вещи. Как льется вода, как горит огонь, как идет снег. Видим, костер догорает. Ну, сейчас, ассистент, докиньте нахуй всю эту бумагу, давай уже обзор сделаем. Ну вот сейчас у нас данный костер пойдет. Давайте приступим к мета-анализу данного патча. Ассистент, возьмите мой фон, камеру. Не меня не надо снимать, только руки. Только руки снимать. Так, я специально для этого подготовил листочек с подсчетами. Так, смотрите. В этом патче я выделил 3 класса, которые играют. Рога, Шаман и Прист. Рога вам обойдется 3000. Сейчас мы отойдем, ассистент воняет. Рога обойдется вам в 3640 пыли, если вы не играли 2 патча. То есть, если вы играли эти 2 патча, она вообще по хуйне будет стоить. Винрейт у нее хороший, 56%, с учетом того, что 70 тысяч игр сыграно. Шаман, Рога на забафе, то есть, типа, забаф бафает существ. Она вроде бы после нерфа и все равно до сих пор хуярит. Шаман с дрыжеглотом, тоже очень сильный шаман. Я забыл название, хуй там, я еще не скрафтил. 230 тысяч игр, 54,5% винрейт, это тоже очень хорошие цифры для данного патча. Тоже вам рекомендую крафтить, стоит 6880 пыли, с учетом того, что вы не играли 2 патча. Я уверен, если вы смотрите это видео, значит вы играете в Hearthstone. Ну, может нет, ну похуй, короче. Стоить она тоже по хуйне будет. И приз на воскрешение. Он обойдется чуть дороже, но примерно в ту же сумму. 7320 пыли. С учетом, я провел статистику, при 36 тысяч игр винрейт 59,1. Это пиздец какой показатель. Это вообще прям пиздато. Это лучшее, что может быть. То есть, типа, рекомендую вам в этом патче именно сейчас, 4 января, играть на данных 3 классах. Я подсчеты делал, сидел, вел Рога на забафе, Шаман с дрыжеглотом и приз на воскрешение. Бывают разные вариации колод. Я под видео оставлю вам 3, я оставлю вам ссылки на эти колоды. Вы попробуйте сами посмотреть, поиграть на них. Надеюсь, вам понравится. В принципе, с этим мы закончили. Теперь можем делать тест шоколадки Альпенгольд. Купили мы это дорого. Вот костер уже догорает. Муфа пока что. Так, вот мы продолжаем обзор вот такой шоколадки Альпенгольд. Вкус, начинка со вкусом капучино.
молочный чоклет. Так она выглядит, ну, престижно выглядит. Давайте вот попробуем открыть. Ассистент, помоги мне с этим делом. Так, вот ее открываем, как в Италии. Или где там шоколад едят? Во Франции. Как настоящий французы. Шоколадная плитка, я бы сказал. Вот так вот ее. Сейчас дополнительного света немного не будет. Берем, вот мы видим надпись. Что здесь у нас написано? Выгравировано прямо на шоколадке. Ну, придумали это что? Альпен Гольд. Ну что, попробуем какой-то чирик. Сейчас. Ну, шоколадка. Хуй знает, на любителя. Жрать можно, в принципе, за свои деньги. Мы ее купили за 39 рублей. Ну и думаю, своих денег она стоит. Ну, мне не очень вкусно, на любителя, скажу. Вкус явно шоколада и какао. Даже нет, кофе, я бы сказал. Вкус кофе. Чувствуется хорошо. Любителям кофе и подобной хуйни рекомендую. Шоколадки ставлю за свою цену 6, наверное. Нет, 6,5. Ассистент, а ты? Данный вкус мне очень понравился. Поставлю 8 из 10. Очень вкусная шоколадка, особенно после вкусия кофе. Классно. Ну вот, в принципе, ассистент пиздит, шоколадка хуйня. В принципе, на этом все. Всем спасибо за просмотр, спасибо, кто смотрел, всем пока.